Всем привет, я Стася, и это вторая часть видео, где я рассказываю о прототипах главной героини из моего романа «Сирена. Легенда о морской королеве». Вторым прототипом для Эйлин Кин стала Елизавета Вудвиль, имя которой мало кому о чем-либо говорит. Но если так не усиленно углубляться, то Елизавета Вудвиль — это историческая личность и заодно главной героини сериала «Белая королева». И да, Елизавета Вудвиль была королевой. Именно от нее моя главная героиня получила волю и стремление к преодолению всех трудностей, способности к политической деятельности и в том числе и к плетению интриг и закулисной игры. И если, собственно, читать всю Сирену, то все это можно увидеть в той или иной степени. Ставьте лайки и подписывайтесь, потому что на этом я еще не заканчиваю. Всем пока!